Детский журнал «Веселые картинки», год 1959. Тяжелый портфель. Примчалась дочь из школы, вздыхает, ну дела. Портфель еще тяжелый, на силу донесла. Два развеселых глаза, в глазах задор блестит, ведь 3 пятерки сразу не просто принести. Почему? А у нашей Ирки на чулках по дырке. Почему? На чулках по дырке? Потому что неохота штопать нашей Ирке, а у нашей Натки штопка на пятке. Почему штопка на пятке? Потому что неохота быть неряхой Натки. Про табель Светы и дурные приметы. Жила-была Света первоклассница. Девочка как девочка, училась хорошо и вела себя примерно. Только очень в приметы верила. И где она о них узнала? Сегодня у Светы праздник. Кончились занятия, надо идти за табелем. Соскочила Света с кровати и наступила на левую ногу. Ой, не к добру это. А тут еще бабушка новое платье приготовила. Мышка в портфель залезла. Пустое ведро на дороге валяется. Нет, не переведут Свету во 2 класс. Дальше хуже. Черный-причерный котище перебежал Свете дорогу, а перед самым входом в школу зачесался у нее левый глаз. Теперь уж наверняка Свете плакать придется. Споткнулась Света напоследок о порог и приготовилась плакать. Только не пришлось ей слезы лить. Разве с хорошими отметками на 2 год остаются? Ну и верь после этого приметам. И кто их только выдумал? Небольшая справка. Учащиеся, имеющие годовые неудовлетворительные оценки не более чем по 2 предметам, раньше получали задания на лето. Вопрос о переводе их в следующий класс решался педагогическим советом школы в зависимости от выполнения этих заданий. Учащиеся, получившие годовые неудовлетворительные оценки по 3 и более предметам, оставлялись на повторный курс обучения в том же классе. Дорогие зрители, судя по отзывам, вам очень понравился журнал «Светлячок» за 1911 год. Сегодня листаем странички детского журнала «Светлячок» за 1902 год. Журнал издавался в дореволюционной орфографии. Сестрица Цапля да братец Кулик. Сказочка. Кулик да Цапля родились при болоте и жили на болоте. И все там про них говорили: Цапля красавица, Кулик умница. Скружились головы у Кулика да Цапли. Только и слышно от них: мы да мы. Взмахнули крыльями, поднялись, полетели, сели в поле. В поле только и слышать: пить-пилать, пить-пилать. Я перепелка, всем голова. На Цаплю да на Кулика никто и не смотрит. Повесили нас и Кулик да Цапля, посидели. Скучно, Цапля, сестрица, скучно, братец Кулик. Взмахнули крыльями, поднялись, полетели, сели в лесу на сухую березу. Тью-тью-трррр, тью-тью-тью. Не видать, а слышно. Заливается птица в кустах. Все притихли, слушают. Кто это? Спросила Цапля сороку. Тш, неужели соловья-то не знаешь? Длинный у него нос? Нет. Тонкие у него ноги? Нет. Что же это тогда за птица? Ты слушай голос. Какой голос? Голос, вот невидаль. Не была ты у нас на болоте, не слыхала, как поет лягушка. Вот это-то голос, и послушаешь ее, и проглотишь. Ничего другого не захочешь. Лучшего блюда и не надо. Молчи, если глупа. И сорока досадливо взмахнула крыльями и улетела. Сидят на сухой березе Кулик да Цапля, глядят друг на друга, да тоскливо вздыхают. Скучно, братец Кулик, скучно, сестрица Цапля. Лучше нашего болота нет ничего на свете. Нет ничего, братец Кулик. Взвились, полетели Кулик да Цапли. Прилетели на болото, сели и теперь сидят там. Ходят да бродят, слушают пение лягушек. Захочет Цапля пообедать, сунет нос в болото, цап лягушку и проглотила. Это ли не житье? И наслушалась, и накушалась. Вкусно, сестрица Цапля, вкусно, братец Кулик, лучше не надо.
Отчего на болоте только и хорошо жить цапле да кулику? Да так уж издавна ведется, что всякий кулик на своем болоте велик, а где кто велик, там тому и место. Потешная страничка. Лягушата-певцы. Как-то песню соловья слушали лягушки и болтали: ах, ква-ква, каково подружки, ну певец, ну музыкант, даст же Бог такой талант, то-то прелесть, душка. Тут завидно стало им: чай споем не хуже, мы лягушек удивим всех в болотной луже. Ну-с, начнем. Ква-ква-квак. Ква-ква, что? Не так? Пойте громче, ну же. Громко кваканье идет так, что слушать больно. Но лягушечий народ и певцы довольны. Хоть и плохо все поют, но поют с любовью. Что ж винить их много тут? Пусть их на здоровье. Веселая арифметика для самых маленьких математиков. Наталья Кончаловская, «Сосчитай-ка», год 1948. Вам куда? До Птицеграда. Сколько вам билетов надо? 1, 2, 3, 4, 5. Помогите сосчитать. Как-то 4 ребят с горки покатились. 2 в саночках сидят. Сколько в снег свалились? На картинку посмотри, сколько чашек? 1, 2, 3. Не хватает для детей, для хозяйки и гостей. Сколько чашек, сосчитай-ка, принести должна хозяйка? Не могу один решить и прошу совета. Сколько пуговиц пришить и какого цвета? 2 цыпленка стоят, 2 в скорлупках сидят, 6 яиц под крылом у наседки лежат. Сосчитай поверней, отвечай поскорей, сколько будет цыплят у наседки моей? 3 гуся летят над нами, 3 других за облаками, 2 спустились на ручей. Сколько было всех гусей? Стоит коза, голосит коза: ой, беда, беда, беда. Разбежались кто куда 7 козлят. Один в лесок, а другой за сток, а 3 козленок спрятался в бочонок. А сколько козлят в избушке сидят? Посадила бабка в печь пирожки с капустой печь. Для Наташи, Коли, Вовы пирожки уже готовы. Да еще один пирог кот под лавку уволок. Да в печи 4 штуки. Пироги считают внуки. Если можешь, помоги сосчитать пироги. Сидят рыбаки, стерегут поплавки. Рыбак Корней поймал 3 окуней. Рыбак Евсей 4 карасей. А рыбак Михаил 2 самов изловил. Сколько рыб рыбаки натаскали из реки. Было в коробке 4 пера. 2 подарил я соседу вчера. 3 в магазине сегодня купил. Я их в коробку свою положил. 5 входят знакомых ребят. Дайте нам перьев, они говорят. Тут же я выполнил просьбу друзей. Сколько осталось в коробке моей? Шел в индийский порт Бомбей караван кораблей. 2 кораблика отбились и застряли на мели. 3 в тумане заблудились и в обратный путь пошли. 5 приплыли в порт Бомбей. Сколько было кораблей? Какая обида, какая досада. Мне заново все переписывать надо. И если, друзья, вы не очень ленивы, я вас попрошу, чтобы мне помогли вы. Журнал «Костер», год 1956. Сын геолога. Улетают к югу птицы, вот и осень, наконец. Значит, скоро возвратится из поездки мой отец в черной кожаной тужурке, в круглой шапке меховой. Он войдет и крикнет: «Шурка, да чего ж ты стал большой?» И тогда мы сядем на пол и раскроем чемодан, что привез с собою папа из суровых горных стран. Скажет: «Получай, сынишка, ты просил, и я достал кедра смоляную шишку, кварца дымчатый кристалл. У меня есть желтый ящик для коллекции моей, в нем немало настоящих изыскательских вещей. Компас со стрелой упрямой и рюкзак, подарок мамы, толстый кожаный ремень и кресало, и кремень. Разложу сокровищ груду, интересно, как в кино. Путешественником буду, это я решил давно. Оглядишься у порога: север, запад, юг, восток. Хорошо, что в мире много неразведанных дорог».
унылый и веселый. Брел унылый, уныло вздыхая, и уныло качал головой, а веселый, напевая, рядом шел по мостовой. Тучу в небе унылый увидел и захныкал: ах, дождик опять, а веселый не в обиде, буду лодочки пускать. Что ты, ливень начнется, быть может, все зальет, все затопит кругом, все затопит, ну и что же, плот построю, поплывем. Ах, наш плот опрокинет волною, я погибну, пойду я ко дну. Не пойдешь, плыви за мною, остров близко дотяну. Ой, а если там пусто и дико, кушать нечего, не на чем спать? Чем не завтрак земляника, чем лужайка не кровать? Ах, а вдруг на лужайке крапива обожжет мне и спину, и грудь? Ну, крапива, что за диво, потерпи уж как-нибудь. Но унылый уже разрыдался, льются слезы соленой рекой, а веселый рассмеялся: никудышный ты какой. Из серии стихов на целине. Сад. Как говорится, дел не впроворот. В рекордный срок спахать, посеять надо. Конечно, с этим справимся. А вот как быть с посадкой молодого сада? Нет, не успеть, сомнения все росли. Как вдруг на помощь взрослым новоселам, вооружаясь с лопатами, пришли 4 класса из начальной школы. С солидностью забавной малыши, для виду сходу поплевав на руки, сопели и копали от души диаметра положенного лунки. И яблони, что встали в строгий ряд, как все живое, к солнцу устремились. Хочу я, чтобы этот юный сад и зной, и стужу мужественно вынес, чтоб, став частицей людских забот, и сам он был выносливый, упорный, и, как сюда приехавший народ, чтоб в целину пустил надежно корни. Морской камешек. День за днем волна морская этот камешек ласкает, набежит и отбежит, смирно камешек лежит. Помнит камень, что когда-то был он грубый, угловатый, норовил кого-нибудь в пятку голую кольнуть, но под ласковой волной нрав у камня стал иной. Камень сделался послушным, гладким, круглым, добродушным. Гладишь камешек рукой, нежный, шелковый такой, пахнет морем, пахнет сказкой, вот что можно сделать лаской. Пейзаж. Кого пейзажем здешним удивишь? Лесов, садов и парков нет в помине. Вдоль Иртыша на сотни верст камыш, да кое-где невзрачный куст полыни. И он, однако, попадет под плуг, полезным злаком место уступая. Моторов рокот расплескав вокруг, по целине проходит посевная. Хлеба заколосятся, и тогда мы, новоселы, убежденно скажем, как этим казахстанским никогда не восхищались никаким пейзажем. Задачка из сборника «Нам не скучно». Автор Шлыкович Адольф Станиславович. Шестерни. Здесь зашифрован отрывок из стихотворения великого венгерского поэта Шандора Петерфи «На родине». Чтобы прочитать написанное, надо в определенном месте соединить зубцы малой шестерни с зубцами большой шестерни. После этого нужно вращать малую шестерню вправо, левая шестерня в это время, соответственно, будет вращаться влево. В результате сверху вниз можно легко прочитать зашифрованный отрывок из стихотворения. Если у вас есть результат, запишите его, пожалуйста, в комментариях под видео.